Добрый вечер, новости на канале Бтб. Избранный президентом Петр Порошенко обещает предоставить план стабилизации ситуации в Луганской и Донецкой областях сразу после инаугурации. Об этом он заявил во время встречи с Бараком Обамой. В свою очередь, американский президент сказал, что Соединенные Штаты никогда не согласятся с российской оккупацией Крыма и нарушением суверенитета Украины. По мнению американского лидера, Россия применяет в Украине темную тактику и проявляет агрессию в украинском вопросе. Штаты обещают оказывать долгосрочную поддержку Киеву, в частности, выделят Украине 28 миллионов долларов. На эти средства закупят бронежилеты, приборы ночного видения, а также дополнительное оборудование связи. Кроме военной помощи, политики обсудили вопросы возможности экономического роста в Украине, а также уменьшения энергетической зависимости от России. Выборы в Верховную Раду и местные советы нужно провести как можно быстрее. Такое мнение высказал Петр Порошенко во время встречи со своим польским коллегой Брониславом Комаровским. Новоизбранный президент Украины считает, что это позволит демократическим путем избрать новых легитимных представителей от всех регионов страны. А наладить мирный диалог с Донбассом в первоочередных планах Порошенко. Президент Польши выразил искреннюю поддержку стремлением Украины сохранить территориальную целостность, мир и суверенитет. И подчеркнул, что его страна уже предоставляет Украине эксперт консультация по вопросам децентрализации власти по образцу польской модели самоуправления. Служба безопасности Украины установила непосредственную причастность российских казацких структур к поставке оружия террористам на Востоке, а также к похищению представителей ОБСЕ 29 мая. Силовики перехватили ряд телефонных переговоров лидера так называемого Великого войска Донского Николая Казицына с главарями террористов. Он, в частности, дает распоряжение, где, когда и как организовывать коридоры для провоза оружия, кого ликвидировать и что делать с пленными. Из разговора следует, что о задержанных наблюдателях АБСЕ знают в Кремле именно от. Туда поступают указания, что с ними делать. Позвонили э, офицер связи, Игоря позвонил. Вот, э, просил передать, чтобы э, там у вас задержаны четыре этих АБСЕшника. Если у вас есть возможность, чтобы вы их отпустили. Но это то, что мне сказал, попросили вам передать, то я передаю. Сережа, у меня есть, у меня есть те, кто у меня есть, понимаешь, или нет. Вот, они мне сказали, что об этом знает даже первые, ничего этого не надо делать, понимаешь Скажи, э, там в курсе делов, что в Белокамере. мне уже тут предлагали и деньги, и ты за них, и все остальное, понимаешь Ну ясно, я нет. Нет, да. нет, я, что а, я, я говорю, передай, скажи это самое, там, скажи все нормально, все согласовано. Служба безопасности Украины задержала организатора поставок из Российской Федерации оружия и боеприпасов для террористов на Донбассе. Им оказался гражданин Украины. Он совместно с российскими разведчиками, военными и пограничниками 31 мая провез на территории Украины 7 грузовиков с оружием и боеприпасами, а также вербовал украинцев для нападения на силы АТО. Ранее СБУ удалось задержать трех сообщников этого диверсанта. Они пытались организовать поставку для террористов военной амуниции из Киева на сумму около 100 тысяч гривен. Реализация транспортировки и хранением природного газа в Украине теперь будут заниматься разные компании. Правительство начинает реформу энергетического рынка. О трансформационных планах Кабмина расскажут наши журналисты. В зал заседаний премьер-министр Арсений Яценюк заходит с большим букетом. Белые розы предназначены главному борцу с коррупцией в Украине Татьяне Черновол в честь дня рождения. Пару минут на поздравления и к работе. Начинаются обсуждения запланированных реформ. Первый премьер презентует реформу энергетического рынка. Изменения необходимы, чтобы как можно скорее интегрироваться в европейскую энергосистему. Преобразования предлагаются серьезные. Нафтогаз национальная акционерная компания Нефтегаз Украины будет заниматься исключительно реализацией природного газа. Создается публичная акционерная компания Украинская Газотранспортная система которая в соответствии с европейским законодательством будет заниматься исключительно транспортировкой природного газа. И создается публичное акционерное общество Украинские газовые хранилища, которое будет заниматься хранением природного газа. Следующий Арсений Яценюк анонсирует реформу правоохранительных органов. Сегодня соответствующие функции выполняет еще 21 структура, в том числе МВД и СБУ. Хотя некоторым такие функции не свойственны, как, например, Государственной строительно-архитектурной инспекции. Группа поддержки Украины направит сюда самых лучших европейских экспертов, которые помогут нам концептуально изменить систему, которая должна быть направлена на защиту человека. Среди самых насущных вопросов соцвыплаты в Донецкой и Луганской областях деньги есть, который раз заявляет министр соцполитики Людмила Денисова. Но тяжело доставить наличность в отделении Укрпочты и Ощадбанка в районы, где орудуют террористы. Что касается Донецкой и, и, сегодня... и Луганской областей, согласно графику, мы профинансировали. И сегодня 83 тысячи граждан Украины, пенсионеров, получат свои выплаты в Донецкой области и 44 тысячи в Луганской области. Мы не можем финансировать и обеспечить выплату в трех городах – Славянске, Краматорске и Антраците. Мы просто не можем, чтобы наши люди, которые обеспечивают эти выплаты, были в опасности. Мы просто не можем, чтобы наши люди были в небезпеке. Премьер поручил силовым структурам усилить охрану банковских отделений почты, а также инкассаторов и в ближайшее время обеспечить людей пенсиями и зарплатами. Второй социальный вопрос по восточным регионам ⁇ жилье для вынужденных переселенцев. Только за последнюю неделю по предварительным подсчетам из горячих точек выехали 15 тысяч человек. Мы сформували видповидный банк. Мы сформировали соответствующий банк данных тех мест, куда могут переселяться люди из критических регионов. В частности, на сегодняшний день этих мест более 30 тысяч. Они расположены по всей Украине. И больше всего их, я могу сказать, в Черкасской области. в Введение в Донецкой и Луганской областях военного положения не снято с рассмотрения. Однако в Кабмине предлагают рассмотреть его уже после инаугурации нового президента. Оксана Опрышко, Виктория Лопатина, Владлен Ноль, Сиран Мудинов, БТБ. Реформу «Нафтогаза» специалисты оценивают позитивно, но подчеркивают, что на этот процесс уйдет не один год. Зависеть все будет, будет от решительности властей, которые должны будут отчитаться перед европейскими кредиторами за проделанную работу. Правительство честно на всю страну заявило о намерении провести наконец-то разделение компании «Нафтогаз Украины», потому как действительно это мешает существенно. Компания, конечно же, работает. Это мешает функционированию как нефтегазовому сектору, так и экономике в том смысле, что банально дальше Украину не будут кредитовать. Главой государственной фискальной службы стал первый заместитель министра доходов и сборов Игорь Белоус. В регионах тоже будут ротаться руководители в связи с реформированием миндоходов. Об этом в ходе отчета в Верховной Раде заявил министр финансов Александр Шлопак. Депутаты обсуждали результаты исполнения госпюджета прошлого года. Подробности далее в сюжете. Завышенные макроэкономические показатели, недобор номинального ВВП на 120 миллиардов гривен, рост государственного долга на 20 процентов до почти половины триллиона – такой результат несбалансированного бюджета 2013 года. Украинская экономика находилась в наихудшей фазе, фазе экономической стагнации. Вопреки депрессивному состоянию экономики, неуклонно увеличивались социальные стандарты, которые не были обеспечены реальными ресурсами бюджета. Бюджет 13 года как и предыдущие, должны войти в учебники как пример того, как не нужно развивать экономику и финансы в государстве. После выступления министра депутаты переходят к работе по повестке дня. Однако что-то не клеится. Парламентарии проваливают все документы, в том числе и обращение Верховной Рады к Кабмину с просьбой денонсировать соглашение о безвизовом режиме с Россией. Там скорее может идти речь о приостановлении отдельных пунктов соглашения, нежели о денонсации общего соглашения, поскольку этот документ не был ратифицирован украинским парламентом, поэтому нельзя денонсировать то, что не было ратифицировано. Не сходит с усту депутатов и тема ведения военного положения на востоке страны. Тут мнения разделились. Необходимо введение военного режима, военного положения. Надо создать коридор для ухода мирных жителей, дать определенное время, 2-3 дня, а затем применить все наши имеющиеся резервы, военный потенциал для того, чтобы уничтожить бандитов. Террористы, которые сегодня действуют на Донбассе, они демонстрируют свое пренебрежение Конституции Украины к украинскому народу, и они ведут себя так, будто пришли сюда надолго. Работу депутата продолжат в четверг в 10 утра. Вера Свердлок, Анна Каменева, Александр Котельников, Владислав Плешаков, БТБ. Ростуризм пытается спасти провальный туристический сезон в аннексированном Крыму, призывая украинцев отдыхать на полуострове. Исполняющий обязанности главы Ростуризма объяснил, что перед его ведомством стоит задача привлекать в Крым не только россиян, но и иностранных путешественников, в частности граждан Украины. Ведь у многих из них на полуострове есть недвижимость. Тем временем дочерние компании «Газпрома» и власти российских городов передумали отправлять своих работников на отдых в Крым, несмотря на заявление руководства, сделанное ранее. Как сообщают российские СМИ, для них закупают путевки в Болгарию и Греции. Спасибо, что уделили внимание нам. Встретимся ровно через час. Будем ждать вас на канале БТБ.